Всем привет! Выехали на очередной объект в Колодище. Сделаны штаба под овальную трубу. Здесь будет стоять нордик изота. Загильзуем, прочистку сделаем в обратной стороне. Сейчас поднимемся на второй этаж, покажу шахту. Вот шахта второго этажа. Ну и кровлю покажу вам. Сейчас выйду на улицу, покажу вам со стороны улицы, что происходит на кровле. Все, перемещаемся сейчас на улицу. Вышли на улицу. Грибок, который к нам ближе, туда будет происходить загильзовка. Мы загильзуем всю шахту. Свет меняется, лес рядом. Вот отсюда. Все загильзуем. Поставим дефлектор, юбку загерметизируем. И человек будет радоваться своей нордикой изотой. Все, приступаем к работе. В конце покажу вам, что у нас получилось. Поехали. Закончили монтаж дымохода на кровле. Прошли грибок общий. Вывели дефлектор, юбку поставили, загерметизировали. Лес очень близко, поэтому здесь без дефлектора никуда. Такая красота у нас получилась. Сейчас спустимся на второй, на первый этаж, покажу, как вывели прочистку, подключение на котел. Все, спускаемся. Спустились к кровле. Сейчас находимся на втором этаже. Стоит овальная труба по центру с крепежами. Конечно, как всегда, миллиметровая сталь ставится. Сейчас спустимся на первый этаж, покажу вам, что получилось на первом этаже. Вот мы находимся на первом этаже. Будет подключаться нордика изота. У нее до центра трубы 59 сантиметров. Сделали немножко больше, потому что еще будет какой-то пьедестал. Либо листа, либо стекла. Но это не столь важно. И с обратной стороны мы сделали прочистку. И вот с обратной стороны будет прочистка. И заказчик уже может вывести так, может люк-невидимку поставить, как угодно спрятать. Ручку-то можно обрезать, наоборот, сюда вынести. Уже как заказчик решит, так он и сделает. Все, на этом монтаж дымохода мы закончили. Справились за 5 часов. Слава богу, еще светло. Поэтому в Колодичах еще на один дом, в котором мы монтировали дымоход, стало больше. Все, до новых встреч. Всем пока.